Тепло. Вот так вот хочу показать, как я реконструировал эту русскую печку. Раньше она вдоль стояла, мы ее как бы поставили вот так вот. И очень хотелось, чтобы было стекло. Узнал стекло, 6000 евро стоит квадратный метр, короче, стекла. Газовая печка. Это же обычная газовая печка. Было 2 стекла. Это уже вторая дверь. Как именно хотел сказать, можно закалить это стекло. То есть там 2 стекла стоит. Мы потихонечку, вначале мы не сильно, ну этому стеклу уже год лет 5. Потихонечку нагреваем, короче, потом лопается внутреннее стекло, но пока внутреннее не лопнуло, наружное закаляется. И ситуация складывается так, что, ну, как бы оно успевает закалиться, и можно как бы вот применить такую